вижу, вы уже расположились, готовы приступить к массажику. И это просто замечательно. Да. Меня зовут Ольга, и я сегодня буду вас разминать, скажем так. Конечно, очень приятно. Сейчас я вас найду. Так, хорошо. Да, вижу. Замечательно. Даже раньше по сроку пришли, да? Торопились. Ну, это, конечно, всегда приятно. Да, спасибо за столь приятный отзыв. Всегда приятно, когда твой труд оценивают по достоинству со стороны, тем более. Да, хорошо. Так, ну давайте еще раз я вспомню. Мы с вами что делаем? Нам нужно разогреть мышцы, да? Вам предстоит, скажем так, серьезная процедура, я помню, да? Помню. Так, сейчас мы обработаем. Вы пока знаете, что можете перевернуться уже на животик, да, лечь на кушеточке поудобнее. Я сейчас обработаю вам спинку и обработаю свои ручки, хорошо? Так. Чудесная погода на улице, да? Так, секунду. Да, ложитесь. Так, аккуратно. Сейчас я, да, так вот, волосики немножечко ваши беру. Да. Так, и ручки. Да. Спиртосодержащий раствор. Да, сначала ручки обрабатываю, потом теперь аккуратненько, так я вашу спиночку обработаю спинку. Так, аккуратно. Знаете, вы извините, я надену масочку, просто у нас сотрудники здесь болеют. Мало ли я могу быть переносчиком какого-либо неприятного вируса, поэтому надену, хорошо. Да, тем более близкие контакты, все-таки нужно немножко соблюдать какую-либо осторожность. Так. Да, чуть-чуть пальчиками, немножечко полопы пальчиками, да. Так. Да, что вот тут, да, дайте немножко, действительно. Да, здесь у вас есть какое-то покраснение небольшое.
легенькую приятность. Иначе, так, какой посмотрим. Нет, это будет слишком много. Слишком много. Это тоже так хорошо. Шлифовки закончились, размерчики. Да, не волнуйтесь, нет. Мы просто заклеим пластырем и будем работать аккуратно с этими участочками. Ага, есть. Так, сейчас, секундочку. Так, сейчас поближе. Так вот. И сейчас чуточку не шевелитесь, пожалуйста, я сейчас. Да, я так вот отклею. И прищипаем этот вот с вами. Заклеим заодно. Туда не будут набиваться никакие кожные выделения, которые образуются. Ай, тихонько так. Да, и будет зато хорошо. Нам будет хорошо работать. Так, вот я приклеила. Так, аккуратно, да. Так. Хорошо приклеила. Да, немножечко тут вот, ну, там ничего, потом с вами аккуратненько оторвем. Да, немножко вот здесь на затылочке я прихватила пару волосинок, которые выбились из вашей прически. Немножко я их прихватила, но я думаю, что мне потом аккуратненько все с ними. Так, ну что, приступим. Для того, чтобы нам было комфортно, я капну маслице. Так, капну маслице. Да, вот видите, хорошо, что я маску надела. Что-то мне как-то в носу неприятное ощущение. Так. Да. Так, кап. Хорошо, сейчас. Так. Капелька, капелька. И вот сюда. Так. Да, и давайте на поясничку, на ручку, на вашу ручку. Есть тут еще? Выдавливать. Сейчас еще набрать. Еще немножечко набрать, потому что мне не хватило. Так. Да. На ручку. Сейчас капну, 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 капну. На ручку капнули. Так, аккуратно. На другую тоже ручку. Да, вот так вот, отлично. Хорошо. Прохладненькая, да, маслица. Нормально. Так, ну что? Так, так, простите, я такая забывчивая. Я сейчас накрою вас полотенчиком нижнюю часть. Да, аккуратно. Аккуратно накрою. Так вот, да, полотенчиком. Так. Простите, пожалуйста, что-то я сегодня сама не своя. Ну что же, начнем пока легкими, прилегкими, поглаживающими движениями. Я вашу спиночку,
возьму и от самого-самого поясничного крестцового отдела сейчас буду прогонять. Да, сначала с одной стороны, как бы вверх, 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 вверх ладошками. А теперь с другой стороны тоже вверх, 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 когда вам в затылку сюда, да. Так. А теперь от самого затылка вниз, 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 пошли, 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 пошли. Так, а теперь поясничку, поясничку, так, поясничку, поясничку надавливающими, да, вокруг тоже. Круговыми, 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 да? Как там у вас дела круговыми такими движениями? Нормально, да, получилось. Отдыхаем, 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 отдыхаем. Так, наверное, я еще возьму маслице. Да, нужно копнуть. Мне кажется, недостаточно. Достаточно. На поясничке недостаточно. Сейчас вот так вот я еще так. Да, замечательно. Да, хорошо. Дайте я проработаю еще поясничную зону. Вы знаете, поясница, она за многое у нас отвечает в организме. И то, как она у нас отдыхает, это тоже влияет на многие процессы. Поэтому обращайте внимание, если поясничка устает, спинка вообще устает, конечно же нужно отдыхать, да, отдыхать, так. Хорошо, как? Вы молодец. Вы молодец. Ой, молодец. Глазоньки прикрыли. Да.
надеюсь, вам все